In the beginning God created the heavens and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. In 6 days the Lord made heaven and earth, the sea, and all that is in them. And God saw everything that he had made, and behold, it was very good. Институт креационных исследований в Сан-Диего, Калифорния, представляет вулкан Сан-Геленс. Извержение доказательств в пользу катастроф в истории Земли. Говорят сотрудники института, авторы цикла лекций «Вернемся к книге бытия», доктор Джон Моррис и Кен Хэм. Джон, на своих лекциях ты говоришь, что извержение вулкана Сан-Геленс — это просто божий подарок креационистам. Что ты имеешь в виду? Видите ли, вопрос о всемирном потопе важен не только для решения спора между эволюционистами и креационистами. Если потоп происходил именно так, как говорит об этом Библия, то именно после него на Земле появились те геологические формации окаменелости, которые мы сейчас исследуем. Даже геологам-креационистам не очень просто понять, как именно происходил всемирный потоп и какие процессы включились потом. Это была катастрофа, полностью перестроившая поверхность Земли. Извержение вулкана Сан-Геленс представляло собой катастрофу намного меньшего масштаба, но во многом оно позволяет нам выстроить аналогии со всемирным потопом. Лично мне кажется, что свидетельства, обнаруженные доктором Стивеном Остином при исследовании горы Сан-Геленс, являются ошеломляющим аргументом. Это один из главных доводов креационизма против тех миллиардов лет, которые приписывают окаменелостям и геологическим отложениям. Давайте же посмотрим, о чем свидетельствовало извержение горы Сан-Геленс, говорит доктор Стивен Остин. 18 мая 1980 года произошла геологическая катастрофа, которая не только подобно взрыву потрясла мир, но и бросила вызов самим основам теории эволюции. Это было вулканическое извержение горы Сан-Геленс в штате Вашингтон. Я полагаю, что извержение вулкана Сан-Геленс войдет в историю как одно из самых значительных геологических событий нашего столетия. Когда наши потомки зададутся вопросом, какие геологические события 20 века пошатнули основу эволюционизма, в первую очередь их внимание привлечет именно эта катастрофа. Когда в штате Вашингтон очень кстати появился своеобразный полигон для изучения креационной теории катастроф. Через несколько минут при помощи слайдов и фотографий я попробую воспроизвести картину самого извержения, а также событий, которые за ним последовали. Мы видели многие своими глазами и сами занимались съемками. В эти дни там все было просто забито вертолетами со съемочными группами. Затем очень кратко я хотел бы рассмотреть некоторые удивительные метаморфозы, происшедшие после извержения вулкана, особенно с его северной стороны. Далее я хотел бы связать наши наблюдения на горе Сан-Геленс с некоторыми другими интересными геологическими объектами на Земле. Мы поговорим о Большом каньоне, национальном парке Йеллоустон, о залежах угля и прочем. И в заключение давайте задумаемся над тем, что из этого следует. Какое отношение это имеет к нам лично? Как это может изменить наше представление о нас, о Земле, на которой мы живем, о Боге, обо всем, что нас окружает? Вот, собственно, то, что я хотел бы обсудить в связи с извержением горы Сан-Геленс. Перейдем к первому слайду и рассмотрим некоторые особенности вулкана. Перед вами гора до извержения. Это очень симметричная коническая гора высотой 2980 метров. К северу от вулкана очень красивое озеро Spirit Lake площадью 10 квадратных километров, окруженное буйным девственным лесом. Это было одно из прекраснейших мест на Земле. А вот так выглядит гора после майского извержения 1980 года. Утром 18 мая с вершины горы обрушилось 2 кубических километра камней и льда, в результате чего высота горы уменьшилась на 396 метров. Это самый большой оползень, когда-либо запечатленный человеком в фотографии. Одно из наиболее удачно задокументированных геологических событий в истории. Половина кубического километра, или 1/4 часть оползня, сползла в озеро Spirit Lake. Вот мы как раз видим озеро слева. Воды озера выплеснулись на 260 метров выше первоначального уровня. Огромная волна, точнее даже серия таких волн, захлестнула северный берег озера. Затем вся эта масса воды, омыв участок берега юго-западного угла озера, вернулась в его новый бассейн, подняв уровень озера более чем на 60 метров. 1,5 кубических километра, то есть 3/4 оползня, спустилась по западному склону к реке Тутл, и даже этот склон был покрыт лавой и пеплом. 2 кубических километра вершины горы представляли из себя гигантскую пробку, сдерживавшую давление внутри вулкана. Когда вершина разрушилась, перегретая до невероятно высокой температуры жидкость произвела сильнейший выброс пара, как в бутылке содовой. Пока она закрыта крышкой, шипения нет, но едва вы крышку снимаете, происходит реакция. Это очень напоминает то, что произошло на горе Сан-Геленс, где вода сверхвысокой температуры произвела выброс пара. Сила взрыва была равна взрыву 12 миллионов тонн тротила. Обычно вулкан извергается вверх, в воздух. При извержении горы Сан-Геленс все было иначе.
Взрыв произошел с северной стороны, и вершина горы сползла по северному склону на ландшафт, что направило взрыв именно в эту сторону, и в результате чего 400 квадратных километров леса были повалены на землю всего за 6 минут. 3,2 миллиарда бревен уложил на землю этот сильнейший удар пара. Поваленных деревьев было бы достаточно для постройки 640 тысяч домов с 3 спальнями в каждом. Невероятное событие — увидеть движение оползня и взрыв, который за ним последовал. Вот гора до извержения, 2903 метра. А вот после, 2509 метров. Утром 18 мая находиться здесь было опасно, хотя в принципе и днем тоже. Почти кубический километр грунта сполз по склону. Взрыв пара по силе равнялся взрыву 20 миллионов тонн тротила. Вот первое извержение пара, которое, как я помню, показали непосредственно на горе Санд-Геленс в течение недели по выпуску новостей. И в течение же недели из вершины горы не переставал извергаться пар. На этом слайде мы видим первый паровой выброс, произошедший в середине марта 1980 года. Он выходит прямо из вершины, северной стороны от вершины. Мы видим прекрасное озеро Спирит Лейк. А вот это первый выброс вулканического пепла, март 1980 года. Здесь мы все еще видим симметричный профиль вулкана и выходящий из вершины пепел. Здесь мы видим симметричные очертания вулкана до извержения. С северной стороны вулкана озеро Спирит Лейк. В течение 3 месяцев с середины марта до середины мая 1980 года геологи регистрировали ужасающее явление. Северный склон вулкана спускался на 1-2 метра ежедневно. За эти 90 дней, с середины марта по середину мая 1980 года, склон опустился на добрую 100 метров. Есть предположение, что общее опускание составило 120-150 метров. В течение 3 последних дней, 15, 16 и 17 мая, северный склон вулкана опускался на 15 метров ежедневно. Нельзя с уверенностью сказать, что геологи точно знали, что что-то должно было произойти. Это были скорее догадки. Теперь-то нам, конечно, уже известно, что именно случилось утром 18 мая в 8 часов 32 минуты и 17 секунд. Землетрясение силой 5,1 балла по шкале Рихтера внутри вулкана, после чего вершина горы в виде огромного оползня обвалилась по северному склону горы в озеро Спирит Лейк. Это самый гигантский оползень, когда-либо запечатленный человеком на фотографии. Половина кубической мили грунта. За оползнем последовал выброс пара. День был безоблачным, прекрасные условия для съемки. Люди снимали происходящее из земли из самолетов. Это, пожалуй, самое зафиксированное в фотографиях и транслируемое по радио и телевидению событие за всю историю. Около кратера находились люди. Вот фото кратера до взрыва. Вот первые сведения о падении камней с вершины утром 18 мая. 8 часов 32 минуты энергия землетрясения достигла вершины горы. Геолог по имени Кейв Стаффл и его жена, тоже геолог Дороти Стаффл, поутру производили облет вершины на самолете. Они совершали уже 4-й круг. Активности на вулкане не наблюдалось, и они уже готовы были завершить полет. Вдруг заметили камни, падающие с вершины горы. Это уже было 8 часов 32 минуты 17 секунд. Дороти рассказывала, что они видели, как под ними весь северный склон начал вибрировать и ходить волнами. Огромная трещина с севера на юг прошла по северному склону, как будто молния открылась в вулкане сверху донизу. Эти люди стали свидетелями самого удивительного события века. Северный склон вулкана превратился в оползень прямо под ними. Струя пара вырвалась из жерла. К счастью, самолет не полетел на север вдоль северного склона. Он направлялся с запада на восток. Стараясь не упустить момент, Киф и Дороти защелкали фотоаппаратами, снимая северный склон вулкана. Вот мы видим одну из фотографий. Часть северного склона уже пришла в движение. Вот этот участок сейчас начнет двигаться. Вот северный склон вулкана с выбрасываемым в северном направлении паром. Пар мы видим вот здесь, и внизу пар, перемещающийся к северу. Обычно при извержении вулкана пар поднимается вверх, но в этом случае он выбрасывался вдоль поверхности Земли в северном направлении. Следующие фотографии были сделаны с Земли в 16 километрах на северо-восток от вулкана геологом Кифом Роун-Холмом. Это место называется Bear Meadows. Его фотоаппарат стоял на треножике. Здесь мы видим начало оползня и взрыв пара. Самолет не видно, он находится где-то в этом левом углу на некотором расстоянии от вулкана. И с него в это время делают снимки, которые мы видели раньше. Вот такая картина представляется с Земли. Это самое начало парового взрыва. И мы видим, что он
направлен к северу. Вот первая гряда. В озере поднимается волна. Вот вторая гряда. Геолог, сделавший этот снимок, стоит на третьей гряде в 16 километрах на северо-восток от вулкана. Следующая фотография сделана телеобъективом и прекрасно демонстрирует, как выглядел этот взрыв пара, равный по силе взрыву 20 миллионов тонн тротила. Это прижимающееся к земле облако пара и вулканического пепла. Температура внутри облака равна 240 градусам. Облако движется со скоростью 320 километров в час. Это был очень горячий ураган. Снимки сделаны мистером Ронхолмом. Вот облако пара, которое движется над вторым гребнем. Волна вулканического пепла и пара, стелящегося прямо по земле, двигалась с ураганной скоростью, сметая все на своем пути. В этот момент мистер Ронхолм принял весьма важное для себя решение. Он сказал: кажется, это взрывное облако пара идет прямо на меня. Но, не желая пропустить нечто крайне интересное, он сделал еще один снимок облака, проходившего над тем местом, где он стоял. Третий гребень, который был на пути облака, несколько затормозил его. Посмотрев в южном направлении, мы увидим, как облако переваливает через гребень и как бы нависает над автором снимка, которому позже все же удалось оторваться от него на некоторое расстояние, что, собственно, и позволило ему впоследствии рассказывать об извержении и показывать слайды. Здесь мы видим первый взрыв, запечатленный с северо-востока от вулкана. Следующий снимок был сделан 18 мая в 9 часов 15 минут утра с метеорологического спутника, находящегося в открытом космосе в 35 тысячах километрах от Земли. Здесь мы видим штат Вашингтон на северо-западе США и облако в форме бублика над горой Сан-Геленс. Это атмосферные эффекты. После взрыва прошло 43 минуты. That's the atmospheric effects of the 20 million ton TNT equivalent blast energy moving out. В тот же день, 18 мая, метеорологический спутник сделал снимок после 9 часов извержения. И мы видим большое количество пепла в атмосфере. Вся восточная часть штата Вашингтон, а также северная часть штата Айдахо и запад штата Монтана покрыт вулканическим пеплом в атмосфере. Интенсивное извержение продолжалось 9 часов. Вот населенный пункт Якома, штат Вашингтон, полдень. Немного позже автоматически включится уличный свет. Полдень сменится ночью под облаком вулканического пепла. Активное извержение продолжалось 9 часов. Все мы хорошо помним фотографии из газет и журналов, изображающие это длительное извержение вулкана Сан-Геленс. В течение этого дня, 18 мая, общая энергия извержения за 9 часов была эквивалентна взрыву 400 миллионов тонн тротила. 400 миллионов тонн тротила. Невероятное количество энергии. Такое событие легче представить себе, сравнить его с атомной бомбой. 400 миллионов тонн тротила соответствует 20 тысячам таких бомб, какая была сброшена на Хиросиму. Взрыв такой силы произошел на вулкане Сан-Геленс. 20 тысяч атомных бомб в течение 9 часов, то есть примерно одна атомная бомба каждую секунду. Таков общий выход энергии извержения вулкана Сан-Геленс. Потрясающая демонстрация вулканической мощи, причем это извержение было не самым сильным в истории, были и намного мощнее. Мы вернулись на следующий день и увидели, что поверхность Земли с северной стороны вулкана была как на Луне, 260 градусов Цельсия. Такова была температура вулканического пепла на поверхности. Нужна была специальная обувь, чтобы ходить по нему. Земля была покрыта очень и очень горячим слоем, изменившим ее очертания. А вот часть леса к северу от вулкана. Как уже было сказано, 400 квадратных километров леса вулкан сравнял с землей за 6 минут. Вы видите, что вся земля покрыта бревнами, то есть деревьями, которые были сначала снесены взрывом, а затем еще как бы поджарены. Похоже на кучу зубочисток на земле, ведь это был многолетний лес. В результате извержения 57 человек погибло. Все они так или иначе были оповещены. Их предупреждали о надвигающемся бедствии. Наверное, самым известным из погибших был Генри Труман, не президент, а человек, живший в этой местности. Ему было 80 лет. Он отказался подчиниться местным властям, предупреждавшим об опасности. Его летний домик находился как раз с северной стороны вулкана, на южном берегу озера Спирит-Лейк. Он и его дом были похоронены утром 18 мая по 30-метровой толщеей оползня и 30-метровым слоем пепла. Этот человек погиб, не откликнувшись на предупреждение властей и не покинув свой дом, который был расположен в самой опасной зоне, у северного подножия горы. Другие люди, находившиеся в зоне взрыва, также погибли, будучи застигнутыми извержением в своих автомобилях и кемпингах. В общей сложности около 60 человек погибло при этом извержении. Их смерть никому не была нужна. Все они могли
могли избежать ее. Вот последняя модель Pontiac Grand Prix, найдена в миле или дальше от гребня, противоположная тому, где мистер Ронхом делал свои снимки. Вот вы видите этот Pontiac. Он был отброшен через дорогу на расстояние 30 или 60 метров от того места, где он до этого стоял. Дерево упало поперек багажника, и верх полностью поврежден. Все резиновые и пластиковые детали в салоне, обивка сидений, приборная доска, рулевое колесо и прочее просто испарилось из-за высокой температуры. Шины же не сгорели и не испарились, они просто взорвались из-за высокого давления воздуха внутри них. Краска на машине тоже пришла в полную негодность. Но самый большой урон от извержения был нанесен грязевыми потоками. По руслам 6 крупных рек, стекавших с горы Сан-Геленс, сошли мощнейшие потоки из талого снега, льда, грязи и воды. Они подхватывали землю, камни, деревья и несли все это в долины сплошным месивом. Здесь вы видите бывший склад бревен, разрушенный потоком. Он похож на детский ящик с игрушками, но это действительно большой склад бревен. Десятки мостов были снесены. Самый большой материальный ущерб при извержении вулкана Сан-Геленс был причинен именно грязевыми потоками. Вся эта долина была покрыта грязью до этой отметки на шесте. Поток грязи высотой 9 и шириной 400 метров спускался в долину. Он смыл все до самого основания, вплоть до коренной породы. 4,5 из 9 метров потока отложились в долине, когда поток спал. Откуда мы знаем, насколько глубоко грязь затопляла долину? Мы можем отправиться к краю долины и увидеть оставшуюся на деревьях грязь на краю зоны, поврежденной потоком. Здесь на дереве мы видели след, показывающий, до какого уровня грязь покрыла деревья в долине. На 400 метров по всей ее длине огромный ущерб нанес этот грязевой поток, сошедший после взрыва. Что касается самого кратера, то в последнее время в жерле вулкана происходило скопление огромного количества скального материала. Все это превращалось в гигантскую пробку в форме гриба, называемую лавовый купол. Лавовый купол — это грибообразная пробка, как бы затыкающая жерло вулкана. Как зубная паста, из тюбика расплавленная лава стремится вырваться из кратера, наседая при этом на сдерживающую ее пробку. Вот мы видим лавовый купол, уже несколько лет покоящийся в кратере. А вот далее еще 5 лавовых куполов, которые появились в результате извержений, случившихся после 18 мая. Извержение вулкана Сан-Геленс не сопровождалось потоками лавы, образовывались только лавовые купола. Заглянув вовнутрь одного из ранних куполов, можно увидеть вот такую необычную картину. Мы видим в куполе раскаленные камни в трещинах купола. Купол продолжает набухать, трескаться, расплавленный материал заполняет трещины, и купол постоянно увеличивается в размере. Здесь он около 600 метров в высоту и несколько сотен метров в диаметре. Это огромное, напоминающее гриб, нагромождение камней. Если подойти к нему поближе, гораздо лучше видно, что он из себя представляет. Открывается весь вид купола и кратера с близкого расстояния. Здесь идет очень активный геологический процесс. Камни постоянно падают как из кратера, так и из купола. Исследуя купол, мы постоянно наблюдаем интенсивный камнепад, который формирует обильное отложение вокруг самого купола. От кратера также постоянно супятся камни, выходят газ и пар. В общем, это не самое лучшее место, где человек может находиться. There were no lava flows from the recent eruptions of Mount St. Helens, just dome building and dome cracking events as molten material was injected into the structure itself. Вот мы опять видим озеро Spirit Lake, покрытое ковром из бревен. Вы видите, что около половины поверхности озера покрыта бревнами, вторая половина — открытая вода. Вот часть озера, около 5 квадратных километров, просто вода. Другая часть, тоже около 5 квадратных километров, покрыта плавающими бревнами. Примерно 1 миллион бревен передвигается по озеру Spirit Lake. Со стороны это похоже на пляж, но это не пляж вовсе, а масса бревен на поверхности воды, особенно много их в углах. Обратите внимание вот на этот полуостров и бухточку. Я снял озеро и вернулся через 2 часа, еще раз снял его, после того, как направление ветра изменилось. Посмотрите, что произошло. Ветер перегнал бревна назад, к югу, в сторону кратера. Вот полуостров, а там рядышком бухточка, и все бревна плывут туда, куда их гонит ветер. Миллионы бревен, плавающих по 5 квадратным километрам озера. Огромный ковер из них. Вот мы видим северную часть озера, полностью покрытую бревнами. Вон там наверху, примерно на 260 метров выше уровня озера до извержения, видна промоина. На такую высоту захлестнула волна склон горы. Затем, откатившись назад, волна захватила с собой большое количество деревьев со склона, почву и мусор. К сожалению, некому было снять саму волну. Это было бы поразительное зрелище. Снимок волны, захлестывающий склон.
Местность внизу у подножия изменена этой волной, которая вихрем взметнулась наверх, а затем откатилась обратно. Часть склона на переднем плане слегка пострадала, не от волны, а от взрыва. С мая 1980 года в окрестностях горы Сан-Геленс образовались геологические отложения мощностью до 180 метров. Часть моих исследований, самая интересная, связана с изучением отложений, которые еще только формируются. Вот юго-западная часть озера Спирит-Лейк. Именно здесь толщина отложений составила 180 метров. Кадр за кадром мы вели фотографирование этого места в течение месяцев и лет, чтобы запечатлеть последовательность, в которой эти отложения формировались. Документированная хронология образования этих отложений рассказывает удивительные вещи. Теперь давайте посмотрим на слой пемзовых отложений, соответствующий 12 июня 1980 года. В тот день сильнейший поток на огромной скорости хлынул с кратера северной стороны вулкана, и эти отложения образовались за один день. Удивительно сформированные отложения, которые появились в течение одного дня. Я думал, что в результате извержения вулкана отложения будут однородными, но в этом случае мы видим, что слои разнородные и очень тонкие. Я думал, что такие слои формируются медленно между зимой и летом, дождливым годом и засушливым, и границы страт будут разделять длительные периоды времени. Но здесь, возле вулкана, мы видим очень быстрое формирование страты. Бурный поток из кратера образовал очень многослойные отложения. Чем ближе мы подходим, тем лучше видно, что слоев очень много. Обратите внимание на тонкие, микротонкие высаждения, образованные бешеным потоком, который двигался со скоростью 160 км в час. Понимание того, что интенсивное образование этих слоев произошло в результате катастрофы, настораживает. Если бы вы решили пронаблюдать за этим процессом, вы были бы уже мертвы из-за того, что происходило вокруг. Все это бросило вызов моим представлениям. Но вернемся к нашему вулкану. Вот обрыв, который обнажился после лета 1980 года. Как-то раз мы проходили недалеко от кратера и натолкнулись на новый каньон. Это была целая система новых каньонов. Мы проверили это по карте. Раньше их здесь не было. Они появились после лета 1980 года. Грязевой поток или какие-то другие последовавшие за извержением события образовывали в этой области каньон в 30 метров глубиной. Он был высечен в скале. Вот древний поток лавы, древний оползень и слой древнего пепла. Все они были прорезаны некоторым таинственным образом. А это снимок одного из новых ущелий, сделанный с вертолета. Удивительное зрелище. Твердые породы были прорезаны и образовались новые каньоны. А вот небольшой водопад, там, где вода протекает через ущелье. Катастрофа просто разломала породы. Они не были образованы постепенно. Медленная эрозия. Они возникли почти мгновенно. И у нас есть документальное свидетельство тому, что это было быстро и внезапно. Имели место и вторичные выбросы пара. Огромные массы льда с вершины и воды были похоронены под оползневым материалом и пеплом. Вот вы видите южный берег озера Спирит-Лейк. Вот озеро покрыто бревнами, а вот пар, поднимающийся над поверхностью. Лед растаял и, образовав отверстие в поверхности, вырвался наружу в виде пара. Это вторичное извержение льда, погребенного под вулканическим пеплом, температура которого достигла 290 градусов. Эти вторичные извержения пара были довольно интересными. Вот одно из них у края озера. Здесь мы видим самое большое извержение пара. Это юго-западный угол озера, Спирит-Лейк. Вулкан справа вверху. А вот воронка от самого большого взрыва пара. Примерно, приблизившись, мы можем увидеть некоторые детали этой воронки. Она имеет где-то 600 метров в длину, 300 метров в ширину, 40 метров в глубину. Фотография сделана 23 мая
5 дней спустя, 18 мая, соответственно. Вот мы видим пар, выходящий из-под поверхности. Интересен северный склон этой воронки. В результате воздействия пара открылась яма, борта которой образовались всего за 5 дней. Я полагал, что должны были уйти сотни лет на образование таких развитых оврагов на северном склоне ямы, какие мы сможем наблюдать, например, на целинных землях в юго-западных пустынях США или в Южной Дакоте. Просто невероятная демонстрация процесса. Все это образовалось за 5 дней, не одной лишь эрозии, но также из-за осыпания краев ямы под действием силы тяжести. Невероятное появление формы ландшафта, причем сформированной немедленно, а довольно быстро, всего за 1 месяц. Долина двух рек, Норд-Фок и Тутл, была перекрыта вулканическим пеплом и оползнем. В течение 2 лет все было заблокировано, пока 19 марта 1982 года здесь не прошел грязевой поток и не прорезал каньон, образование которого сопровождалось интенсивнейшими эрозионными процессами. Каньоны образовались силой движущего грязевого потока практически в течение 1 дня. Когда этот поток прорвал дамбу, перекрывавшую реки Норд-Фок и Тутл, мы видим, что сразу 4 или даже 5 каньонов образовались на этом месте. 2 из них выступают слева, 1 внизу по центру, 1 справа. Поразительный комплект каньонов. 2 года у озера Спирит-Лейк не было стока, а верхний бассейн реки Тутл был изолирован от Тихого океана. Дамба была прорвана 19 марта 1982 года грязевым потоком. Этот поток принес серьезные разрушения. Здесь была прорвана дамба. Вот так двигались потоки грязи. Они промыли новый бассейн очертаниями, похожий на дерево. На его образование не потребовались тысячи или миллионы лет медленной эрозии. Все образовалось в результате катастрофы. Целая цепь каньонов, 5 ущелий глубиной 30 метров образовалась очень быстро. Это поставило под сомнение то, что я знал об образовании каньонов и ландшафтов. Образование это происходит не в результате медленной и постепенной эрозии, но практически посредством движения грязевого потока, причем в быстрой последовательности. Внимательно присмотревшись к каньону, можно увидеть несколько необычных вещей. Северная часть плоская, а вот пологие чашевидные склоны, а это протока внизу. А вот здесь нечто напоминающее мост, извилистый проход. Все это напоминает нам Большой каньон. На память приходит Большой каньон. Мы смотрим на уменьшенную модель этого заповедника примерно 1 к 40. Все эти новые рельефы были образованы практически за день. Каньон около Сан-Геленс был промыт грязевым потоком 19 марта 1982 года. А вот мы видим правый каньон, называемый каньоном инженеров. Его глубина более 30 метров, ширина несколько десятков метров. И мы видим, как по дну каньона течет ручей. Можно предположить, что этот ручей протекал здесь тысячи или даже миллионы лет и промыл этот каньон медленно, песчинка за песчинкой. Но мы-то уже знаем, что на самом деле все происходило совсем не так. Все образовалось очень быстро, в результате катастрофы. Принято считать, что воды реки вызывают образование каньонов. Но подумайте, ведь на самом деле река появляется из-за того, что образовалось ущелье. Каньон — это гигантский сток, на дне которого накапливается вода. Перед нами настоящий памятник, реликт геологическим событиям прошлого. Геологические явления, сопутствующие катастрофе, оставляют после себя колоссальные разрушения. Для сравнения, вы можете видеть наверху утеса фигуру человека. Высота этого утеса 42 метра, и он появился в марте 1982 года во время удивительного формирования каньонов. Это чудо геологии возникло не за миллионы лет. Документально зафиксировано время его образования, есть свидетели и фотографии. Все это напоминает Большой каньон. Это место постоянно притягивает внимание всех геологов. Большинство геологов, слышавших про Северную Аризону, считают, что река Колорадо промыла в скалах этот каньон. Эта почти еретическая идея по сей день включена в учебники, но те, кто действительно знаком с геологией Большого каньона, давно отказались от такого объяснения. Так как же возник Большой каньон?
Фотография с искусственного спутника Земли показывает плато, возвышающееся над северной Аризоной. Обратите внимание, что каньон пересекает это возвышенное плато. Зеленая зона у северной кромки каньона — это лес. Здесь он выглядит красным из-за фильтра, через который вела съемка. Этот край имеет высоту 2600-3000 метров над уровнем моря. А здесь мы видим южную кромку высотой около 2300 метров над уровнем моря. И каньон пересекает это плато. Как могло случиться, что каньон реки пересекает возвышенность? Нелегкая проблема для изучения бассейна реки Колорадо. Многие геологи подозревают, что плато является прорванной дамбой. Произошел катастрофический прорыв воды из озер, находившихся на севере и востоке от каньона. Как грязь вулкана Сан-Геленс, вода переполнила дамбу и прорвала ее. Так что мы видим эрозию в результате катастрофического сброса воды из озера и из цепи озер. Когда-то на нашей земле жил человек, который 150 лет назад сел на корабль и отплыл от берегов Англии на юг через Атлантический океан в Южно-Атлантический. Этот человек известен всему миру. Я думаю, что вы догадались, о ком я говорю. Корабль остановился у берегов реки Санта-Крус в Южной Аргентине, и этот человек увидел долину реки шириной в 210 метров и глубиной в 60 метров. И он сказал себе: должно быть, ушло много времени, чтобы река Санта-Крус промыла этот каньон. Вы можете сами прочитать его дневниковые записи с толкованием появления каньона. Река, хотя обладает такой маленькой мощностью, перенося всего лишь незначительные частицы, с течением веков может путем постепенной эрозии достичь результата, которого было бы трудно ожидать. Этот человек сказал о долине реки Санта-Крус: «Ой, какая маленькая река!» И он подумал о градуализме, поступательности геологических процессов. И когда он подумал, что постепенная эрозия проходит по долине возможно и сейчас, он ввел понятие геологического времени. И на этом он основал свою идею о геологической эволюции. Он снова сел на корабль и, обогнув Южную Америку, через Тихий океан добрался до Галапагосских островов. И тут он добавил к своей идее о геологической поступательности и геологическом времени еще один элемент — биологическую поступательность. Он увидел рептилий и вьюрков и сказал сам себе: в результате не только геологического градуализма и геологического времени, но и биологического градуализма, естественного отбора, выживания сильнейших на острове развивается такое разнообразие видов. Он основал свои идеи об органической эволюции на своей теории о геологическом градуализме. Его звали Чарльз Дарвин. На этом он не остановился и написал книгу «Происхождение видов» путем естественного отбора. Он создал свою идею биологической эволюции на основе идеи геологической эволюции. А основы теории геологической эволюции он построил, как мы видим из его дневников, глядя на реку Санта-Крус и читая книгу Чарльза Лайля «Принципы геологии», а также и другие книги. Чарльз Дарвин мог быть неправ. Сегодня геологи доказали, что долина реки Санта-Крус образовалась не путем медленной эрозии, а из-за ледников. Дарвин был неправ. Может, он ошибался. И насчет биологической эволюции многие ставят под сомнение теорию биологической эволюции, так как он создал ее на основе идеи геологической эволюции, глядя на образование каньонов как на результат эрозии. Однажды я вспомнил озеро Спирит Лейк, сидя у небольшого пруда и размышляя о мощности вулкана. Мое внимание привлекли, что вы думали, палки, плавающие в воде. Вот мы видим маленькие дрейфующие палки. А вот мы видим несколько палок, плавающих в вертикальном положении. Мое внимание привлекли именно они. Наблюдая за прудом, я увидел несколько палок в вертикальном положении. Вот на поверхности просто плавающие палки. Но здесь, в середине, вы видите две палки, плывущие вертикально. Они где-то по дюйму выступают над поверхностью воды. Они не стоят на дне, они плавают над дном, не отбрасывая тени. А еще ниже справа палка, которая упирается в дно, и там вы видите ее тень. А немного правее мы видим другие палки. Одна из них лежит ничком на дне. Итак, я сидел у воды и смотрел, каким образом все эти палки плавают. И в голову мне пришла сумасшедшая идея. Если ветки могут плавать так, как в пруду, могут ли бревна плавать так же вертикально в озере? И как насчет бревен в озере Спирит Лейк? Могут ли они тоже плавать в вертикальном положении? Вот вы видите, как эта безумная идея о бревнах и о том, как они плавают, отображена на схеме. На поверхности вы видите бревна, плавающие горизонтально. Сейчас около 1 миллиона таких горизонтально плавающих бревен на поверхности озера. С ними могло произойти вот что. Та часть дерева, где растут корни, которая более неоднородна из-за земли и камней, более пропитывается водой и оказывается тяжелее, в то же время как верхняя часть дерева легче. И тогда из горизонтального положения бревна начинают опускаться в вертикальное
вертикально. Затем я подумал, что, по идее, все дерево должно пропитываться водой, тонуть, опускаться на дно, как мы видим здесь на диаграмме, становясь в вертикальном положении на дне озера. Затем, по идее, обычное выпадение осадков постоянно происходит в озере Спирит Лейк. И так как бревна опускаются в разное время, в те части, где росли корни, оказываются погребенными в разных слоях. Вот что я предполагаю здесь. Сначала плавающие вертикально, а затем оседающие на дно бревна должны оказаться закопанными своими корнями на разные уровни. И когда я размышлял над этой идеей, я подумал, что это серьезный вызов обычным представлениям о том, как бревна могут отлагаться и становиться ископаемыми в земле. Что бы случилось, если бы мы разрезали поверхность земли и увидели бы в глубине почвы окаменевшие бревна в стоячем положении, прорезающие разные слои земли? Что бы я предложил тогда? Я бы предложил, что когда-то вот здесь был слой почвы, который развивался в течение сотен, а может тысяч лет. И в этом слое почвы рос взрослый лес. Потом этот лес погиб, и затем новый лес и новая почва развивались в течение сотен и тысяч лет на этом слое. Затем и он погиб. То же самое происходило с третьим и четвертыми слоями. И если бы я увидел ископаемые или окаменевшие бревна в вертикальном положении, прорезающие несколько слоев, моим естественным предположением было бы, что это были многочисленные леса, которые росли там, а затем окаменевали в течение тысячи миллионов лет. Так, думая об этих дрейфующих деревьях в озере Спирит Лейк и о том, как эти бревна могут плавать, я пришел к этой мысли о вертикально плавающих бревнах. Другие тоже думали об этой проблеме. Как мы могли поверить, если в озере Спирит Лейк такие вертикально плавающие бревна? Нам нужна была лодка, чтобы попасть на озеро Спирит Лейк. Вот та самая лодка с гидролокатором и системой записи сигналов. Он подсоединен к автомобильному аккумулятору. И таким образом мы делаем гидросъемку дна озера. Вот та часть гидролокатора, которая погружается в озеро, излучает и принимает сигналы, таким образом ведет съемку дна. А это устройство, которое записывает эти сигналы и вырисовывает на бумаге профиль дна озера. Взглянув на эту запись, мы увидим много странных явлений на дне озера. Черным цветом отмечено отражение дна озера. И с уровня 45 метров от дна мы видим любые аномалии. Вот мы видим предмет в вертикальном положении, отбрасывающий огромную тень длиной около 13,5 метров. Огромная тень. И это перед гидролокатором. Мы подробнее изучили записи гидролокатора, и здесь мы видим уже 3 предмета в вертикальном положении. Вот один стоит прямо в воде, на дне, а наверху тень. А вот второй такой же предмет, отбрасывающий тень. А вот третий, тоже отбрасывающий огромную тень. Очень похоже на дерево, корни которого стоят на дне. Даже видно корневую систему, то есть это дерево, приземлившееся на дно. Мы вели съемку летом 1985 года и столкнулись с сотнями предметов в горизонтальном и вертикальном положениях. На промежутке около нескольких метров мы обнаружили добрую дюжину деревьев, отбрасывающих длинные прямые тени. Это нас удивило. В конце нашей съемки мы насчитали около 20 тысяч предметов, стоящих вертикально на дне озера. Мы вели эту съемку в августе 1985 года. Если озеро Спирит Лейк осушить, оно должно было быть похоже на лес. Ну и как же поверить, правильные ли данные мы получили с помощью гидролокатора? Нужно было нырять. Никто никогда еще не совершал такого рискованного погружения. Мы были первыми, кто осмелился нырять в озеро рядом с действующим вулканом. На снимке я и мой напарник, который нырял вместе со мной в эту массу плавающих бревен, чтобы изучить озеро и бревна в нем. Озеро просто наполнено бревнами. Это сплошная масса бревен. Из-за этого в озере совершенно темно. Ничего не видно уже на расстоянии 6 метров. И вот мы в озере Спирит Лейк, готовимся к погружению. На заднем плане вулкан для реализма. И вот мы видим вертикально плавающие бревна. Все это, кажется, подтверждает нашу теорию. Вот снова вертикально плавающие бревна. Лишь в одном месте вы видите столько таких бревен. Один раз мы проплывали через все озеро и сделали этот снимок, и вы видите основную массу плавающих бревен, и среди них достаточное количество в вертикальном положении. Причем такие бревна попадались нам довольно часто. Нырнув, мы натолкнулись как раз на это вертикально зависшее бревно. Благодаря моей камере вы можете заметить и другие вертикально плавающие бревна, словно висящие под ковром деревьев. Если вы взглянете на этот ковер сверху, то вы их не увидите, только внизу. Зато их очень много под самим ковром.
На дне озера, как раз где указал гидролокатор, мы нашли бревна в стоячем положении. Вот одно из таких стоячих бревен на дне озера. Корневая система этого бревна зарыта в торфяном отложении на дне озера диагонально. Весьма необычная среда, стоящие деревья. Некоторые из этих деревьев оказались уже глубоко вкопанными в дно озера. Я и мой напарник стали по разные стороны бревен и пытались раскачать их. Кое-какие были прочно вкопаны, некоторые даже на глубину не меньше метра. Некоторые лишь недавно опустились, не успели осесть на дно, и вокруг них прошло еще недостаточное осадкообразование. Это показывает, что бревна опускаются в различное время, и их корневые основания закапываются на разные уровни. Создается видимость многочисленных лесов, которые, как можно предположить, росли тысячи, а может быть и миллионы лет. Прямо здесь, на дне, формируется необычная геологическая среда. В национальном парке Йеллоустоун, штат Вайоминг, США, существует окаменевший лес. И об этом лесе, ископаемом лесе, так говорит описание парка Йеллоустоун. Поперек долины возвышается покатая гряда. Но лес, который вы видите, лишь последняя глава удивительной истории. Ископаемый лес здесь, в горах, составлен из 27 лесов, которые пышно росли здесь в разное время 50 миллионов лет назад. Наука считает, что здесь было много лесов в разное время, на 27 разных уровнях 50 миллионов лет назад. Здесь пышно росли ископаемые леса. Вы можете увидеть часть надписи справа. Вот мы видим саму надпись, и она гласит: «Ископаемые леса парка Йеллоустоун уникальны. Многие из них до сих пор стоят прямо на тех же самых местах, где они и росли миллионы лет назад». Вот вы видите многочисленные уровни с прекрасно сохранившимися окаменевшими бревнами в вертикальном положении на территории парка Йеллоустоун. А вот великолепная природа вокруг этого окаменелого леса. Расхожее объяснение таково. Вот современный лес, который растет здесь сегодня. А вот древний лес, или даже группа лесов, которые росли здесь миллионы лет назад. Утверждают, что здесь 27 последовательно вымерших слоев с окаменевшими бревнами и собственными уровнями. Считается бесспорным, что этот лес рос здесь миллионы лет назад. Нам удалось выкопать несколько бревен, и мы выяснили, что корни окаменевших деревьев не доходят до полного утончения, как это обычно происходит с корнями. Они обрываются резко, в метре от основания ствола. Такое впечатление, что они были легко вырваны и затем осели на дно из проплывавшего здесь ковра бревен, как мы это видели на Сант-Геленс. Мы исследовали и годовые кольца окаменевших деревьев с разных уровней. Оказалось, что деревья, лежащие на разных уровнях, росли в одно время. В национальном парке Йеллоустоун, предположительно, росло 27 окаменевших потом лесов. И это должно доказать нам, что эволюционисты были правы, говоря о колоссальных временных периодах. Эволюционисты говорят, что это ужасная проблема для креационистов, предполагающих сравнительно молодой возраст Земли. Что на одном лишь этом утесе, высота которого сотни метров, представлены 27 разных слоев с окаменевшими лесами, которые буйно росли здесь в течение миллионов лет. Никакого потопа не было, были миллионы лет. Креационисты собираются пересмотреть традиционные рассказы о йеллоустонских окаменевших лесах, используя данные, полученные при наблюдении за извержением Сант-Геленс. События, происшедшие здесь, полностью изменили взгляд ученых на многие аспекты. Предметом моих интересов и исследований являлись не только окаменевшие леса и представления об окаменелых деревьях, но также уголь. Уголь — это такой плотный черный камень. Уголь интересен тем, что состоит из углефицированных остатков древесных растений. Особенно много в угле остатков древесной коры. Под микроскопом в пластинках угля можно увидеть древесную ткань. Около 25 лет я занимался изучением угля, находя в слоях угля много интересного. Именно кусочки древесной коры придают углю слоистую структуру. Вот традиционное объяснение процессу образования угля. В течение огромного периода времени, как утверждают эволюционисты, растения растут на болотах. В этом заключается идея болотного происхождения угля. И торф отлагается в больших пресноводных болотах в течение громадного промежутка времени. По мнению эволюционистов, для образования 1 сантиметра угля требуется тысячи лет накопления растений в огромных пресноводных болотах. Это распространенная теория происхождения угля. И вот только что мы видели осушенное отложение на болоте в Новой Шотландии.
Здесь мы увидели около метра торфа, который был осушен в результате прибрежной эрозии. В этом месте больше нет болота. Мы видели, как коричневое переходило в черное, основной состав, как молотый кофе или картофельное пюре. Этот торф формировался на болоте в течение сотен лет. У него очень однородная структура, и лишь корни торчат из него в разные стороны. Коричневые, черные — это не ветки, это корни торчат из отложений. Корни проникли сквозь эти однородные отложения. Однажды я принимал ванну и одновременно размышлял об однородном составе современного торфа, через который могут свободно проникать корни, и об удивительной неоднородной волокнистой структуре угля, такой грубой внешне, о слоях мумифицированной древесной коры, которые встречаются в угле. И я подумал, а не связано ли происхождение угля с тем огромным ковром плавающих в озере бревен? Вот моя модель, объясняющая, как этот плавающий ковер может повлиять на происхождение угля. Я представил себе, как многочисленная масса бревен плавает в океане, и пока они плавают, в результате трения друг от друга под этими бревнами откладывается слой торфа. Такова моя теория образования угля под массой плавающих бревен. В июле 1979 года я защитил докторскую диссертацию об образовании угля по модели, которую я разработал. Это было в Кентукки, в Пенсильванском университете. Я занимался исследованиями угля и на основании полученных результатов предположил, что угольные пласты на западе Кентукки образовались именно из массы плавающих в океане бревен. Взрыв на горе Сант-Геленс произошел 10 месяцев спустя и предоставил мне живой пример подобного ковра. Мне пришлось опуститься на дно озера Спирит-Лейк, чтобы изучить его. Вот я готовлюсь нырнуть в озеро. Знаете, что было самое интересное в бревнах, что находились в воде? Их кора практически ободрана трением бревен друг об друга. А вот этот снимок я сделал под таким вот своеобразным древесным ковром. 1000 тонн бревен на поверхности. Есть бревна от 2 до 2,5 метров в диаметре. Кора на них вся ободрана. И чем глубже мы опускались, тем больше бревен было над нами. На дне мы обнаружили мощный слой торфа, местами до метра толщиной, на котором лежали пласты древесной коры. Это первая ступень образования залежей угля. По структуре отложения это очень напоминает торф, из которого, должно быть, образовывались древние угольные залежи. Вот мы видим, как кора лежит на дне озера. Кусок древесной коры длиной полметра лежит поверх отложений торфа. Добавьте сюда температуру и давление, и отложения приобретут слоистую структуру, и получатся пласты угля. Мой напарник подобрал этот кусок древесной коры. И вот мы видим еще один кусок коры на дне озера. Там ее огромное множество. Глядя на необычайную картину на дне озера, мы понимаем, что мы смотрим на гигантскую лабораторию по изучению формирования угля. Огромное количество корковой массы на дне озера. Именно так, как и должно быть по этой моей новой теории о происхождении угля. Можете ли вы представить себе огромное количество деревьев, плавающих в океане, где они дрейфуют, сталкиваются, и их обломки скапливаются в одном месте, в Кентукки? Но откуда над Кентукки океан? И откуда в океане деревья? Что же все-таки произошло там, в океане, над Кентукки, с этими деревьями? Когда я себе представлял эту картину, меня осенило. Все это говорит о всемирном потопе, катастрофе глобальных масштабов. В Библии сказано, что океан покрыл все высокие горы. Кентукки, следовательно, тоже. Мы размышляли о горе Сант-Геленс и этом ужасном вулканическом извержении. В тот день, 18 мая 1980 года, при извержении вулкана на горе Сант-Геленс произошел взрыв, по силе равный взрыву 400 миллионов тонн тротила. 20 миллионов тонн сразу же, а остальные в течение 9 часов извержения. Это равносильно 20 тысячам атомных бомб, сброшенных на Хиросиму. Невероятная мощность. А это лишь обычное небольшое вулканическое извержение. Вот мы видим сам вулкан. Кто же контролирует эти колоссальные силы? Гуманист, считающий, что человек сам хозяин своей судьбы и может контролировать все происходящее вокруг него. Вынужден смиряться перед вулканом, видя мощь, управлять которой ему не под силу. Библия говорит, Бог управляет всем. Псалом 103, стих 32. «Прикасается к горам и дымятся». Господь простирает длань и касается горы Сант-Геленс одним пальцем, освобождая энергию, эквивалентную взрыву 400 миллионам тонн тротила.
Извержение Сан-Геленс, лишь обычного небольшого вулкана, показывает нам страшнейшую вулканическую силу. Господь владычествует над своим творением. Когда я смотрю на вулкан, я также вижу проявление Господа и в частностях. Перед самым извержением все были предупреждены, никому не нужно было умирать. Гарри Трумэн не должен был умирать. Господь не хочет, чтобы кто-нибудь погиб, но чтобы все пришли к покаянию. Ни одна из овец его стада не должна погибнуть, но должна спастись. Это напоминает мне и о кротости Господа, напоминает о том, как Господь Иисус Христос пришел на эту землю, став слугой, и был истязаем вплоть до смерти, отложив в сторону великую власть Созидателя, которой Он обладал. И Бог высоко вознес Его, воскресил и дал Ему имя превыше всех имен. Такова кротость Господа, повелевающего вулканами. Я думаю о вулкане с точки зрения моего обычного повседневного мышления, и я поражаюсь тому, что произошло. Если бы вы подошли ко мне до 1980 года и сказали, что будет извержение вулкана, которое сформирует геологические отложения мощностью до 180 метров, и что эти слои будут весьма отличаться один от другого, я бы вступил с вами в спор, будучи уверен, что такие вещи просто невозможны, так как в результате вулканического извержения появляются однородные отложения. Если бы вы подошли ко мне до 1980 года и сказали, что будет промыт миниатюрный Большой каньон, я бы решил, что вы сошли с ума и что я знаю все о том, как происходит эрозия. Ну вот вам Большой каньон в миниатюре, у горы Сан-Геленс. Если бы вы подошли ко мне до 1980 года и сказали, что бревна будут плавать в вертикальном положении, а потом опускаться на дно озера, создавая впечатление, будто там росли многочисленные леса в течение тысячи миллионов лет, я бы подумал, что вы фантазер, потому что ученые должны знать о подобных вещах. Там, возле вулкана, имела место удивительная последовательность событий, из которых единственная вещь, которую я мог предположить до 1980 года, это то, что торф может отлагаться под ковром плавающих бревен, потому что я уже думал об этом и построил себе модель этого процесса. Около вулкана я увидел, что Господь сделал вещи, которые я считал совершенно невозможными. Произошли просто невероятные события. Насколько крепка ваша вера, если вы думаете, что что-то невозможно для Бога? Здесь, около вулкана, я серьезно задумался о силе своей веры. Итак, мы рассмотрели, как происходило извержение вулкана и события, сопутствовавшие этому. Мы увидели, какие процессы разбудил вулкан и их практически мгновенные последствия. Затем мы попытались с помощью того, что мы узнали на горе Сан-Геленс, решить некоторые геологические загадки. Большой каньон, Йеллоустонский национальный парк, процессы углеобразования. И, наконец, мы попробовали задуматься над тем, какие каждый из нас может сделать выводы. Каково наше личное восприятие этого события? Я полагаю, что извержение на горе Сан-Геленс останется в истории как одно из самых значительных геологических событий нашего столетия. И когда люди, оборачиваясь на 20 век, будут спрашивать, что поставило под сомнение теорию эволюции, одно событие наверняка придет на ум – извержение на горе Сан-Геленс. Там, при извержении, происходили поразительные вещи, своего рода миниатюрная лаборатория катастрофизма, масштабная модель всемирного потопа. 2 года я изучал необыкновенные явления, вулкан Сан-Геленс, вместе с доктором Стивеном Остином и другими геологами, и был поражен, какие откровения открываются перед нами. Ученые просто привыкли оперировать миллионами лет, но события у Сан-Геленса, некоторые новые исследования доказали геологам, что многие геологические явления нужно рассматривать с точки зрения быстрых катастрофических процессов. Сейчас эта теория получает все более широкое признание. Доктор Остин написал книгу, в которой собрал свидетельства катастрофизма во всем мире. Книга называется «Катастрофы в истории Земли». Для геолога это очень полезная книга. Кроме того, он только что закончил работу над книгой о Большом каньоне, в которой можно найти данные исследований каньонов вообще с точки зрения креациониста. Написана эта книга как путеводитель по Большому каньону. Рекомендую эту книгу тем, кто хочет понять точку зрения геолога-креациониста и семьям, которые собираются посетить Большой каньон. Кроме того, доктор Остин ведет экскурсии по Большому каньону и по вулкану Сан-Геленс. Чтобы получить более подробные сведения, вы можете позвонить нам или встретиться с нами. Фильм создан Институтом креационных исследований Калифорнии, США. Перевод с английского «Христианский научно-апологетический центр Симферополь». Перевод